Киевляне оказали захватчикам отчаянное сопротивление. Город после осады и нескольких захлебнувшихся штурмов был взят на приступ. Ворвавшись в древнюю столицу Руси, Суждальско-Половецкая Орда Китая Андрея учинила в городе опустошительный погром и резню впервые за всю его многовековую историю. Мародеры Боголюбского грабили все, включая храмы, откуда были вынесены не только иконы, но даже колокола и кресты. Этой участи не избежала сама София Киевская, главная святыня Руси. Ничего подобного Русь еще не знала. Это была, если хотите, такая себе первая Авдеевка, первый Бахмут, первая Буча. Объяснение одно. Люди, сотворившие подобное зло, не были русинами. Они не чувствовали себя частью Руси, как, впрочем, и их предводитель Китай Андрей.